Редакция «Блокнот» практически завалена обращениями горожан о состоянии наших дорог. Сегодня мы решили выехать на определенные участки, о которых вы писали, и разобраться, как обстоят дела на сегодняшний день. Это известная уже всем яма на автозаправке Shell по направлению в Новый город. И, как мы видим, водоканал приступил к ремонтным работам. Сейчас мы на улице Гагарина между детской поликлиникой и ЖК «Апельсин». И вот такая огромная зияющая яма с очень опасными краями находится в непосредственной близости от дороги, что небезопасно, и от пешеходного тротуара. Раскопали ее еще в конце декабря, 25 числа. Теперь, наверное, ждут, когда асфальт провалится и кто-нибудь сюда угодит. Мы находимся на пересечении улиц Горького и Дзержинского, и вот таким образом заделали ямы на этом участке дороги. Каждый год такое происходит, и не раз в году этот ремонт делают, поэтому что тут можно говорить? Я думаю, что должен быть везде хозяин, который должен этим заниматься. Человек, который действительно следит за порядком, а не просто так списывание денег. Это улица Черникова. Собственно, картина не меняется, и вопрос, интересно, насколько хватит вот такой дорожной латки. Уже ж было такое. До первого дождя? Ну, конечно. До первой тяжелой машины, до первого дождя. Вообще верите в то, что у нас когда-нибудь будет порядок в этом плане на дорогах? Нет, поэтому хочу поскорее отсюда свалить. Это участок дороги на переулке Озерный. Как мы видим, здесь та же самая картина, те же самые лепешки. И хотелось бы отметить, что нет никакой разметки. И вот, как мы сейчас видим, идут школьники. Я думаю, что небезопасно передвигаться по данной дороге. Нет никаких заграждений. Замазали ямы, ненадолго, ежегодно это исправляется. И также вот бугры остались, никто это не исправляет. Также меня не устраивает, у нас светофор, а разметки нет, и детям переходить дорогу очень опасно. Вот, также дорожек нету вдоль участков получается. То есть нам нужно перейти дорогу, чтобы дойти до светофора, обратно перейти дорогу. Вот в этом плане. И ремонт дороги, он постоянно у нас. Здесь вот у меня день назад, вчера, припарковались, попросили люди поменять колеса. Проткнули колеса, в яму въехали. Да. И это часто бывает, просят, участок большой здесь, поэтому ремонтируют здесь. Дети в школу, толпами ходят отсюда, все ходят в 22-ю школу. Рискованно. Очень рискованно. Курчатова. Ее ремонтировали досконально. И тем не менее она периодически тоже рушится, и также ее теперь латают пятнами, какими-то. Поэтому нет, конечно, не устраивает. Хотелось бы лучшего. Очень часто латают в зимний период времени или в дождевой период, что мы тоже же это видим и видим, как это делается. Как сообщил еще в начале недели директор департамента строительства и городского хозяйства Александр Бубин, пока ямочный ремонт дорог в городе производят собственными силами, методом рециклера. В то же время уже готовится документация на полноценный ямочный ремонт дорог. И, как уверил он же, Александр Бубин, к нему приступят уже во второй половине марта.